Народ, всем привет, всем доброе утро. Мы начинаем. Ребята, мы сняли коробку еще вчера, но нижняя часть, так скажем, как это называется-то? Притвор, подступенок, я уж не знаю, как это называется. Вот нижняя часть коробки, которая устанавливалась раньше. Ну, наверное, порожек или порог, я уж не знаю. Мы, в общем, решили его демонтировать, потому как я не понимал, в каком моменте сделать, скажем так, сопряжение именно линолеума и плитки. Поэтому было принято решение его демонтировать, и когда я дело все вскрыл, то увидел, что там, в общем-то, пол ванной комнаты, вот санузла, он бетонный. Ну, тоже так в черную, конечно, подзалит, там много очень кирпича, боя. Вот, он, я не знаю, он даже, возможно, не армирован. А пол, наш пол квартиры весь, он, короче, деревянный, просто на лагах, нашита доска, потом сверху арголит и покрыто это все линолеумом. Снизу, ну там сантиметров где 20, где 30, и в общем-то земля. Ну так, наверное, раньше строили, вот, по крайней мере на юге. Можно было бы, конечно, скрыть весь пол, убрать отсюда, сделать разровнять, сделать там, скажем, сначала, может быть, какой-то бой также завести, потом сделать там керамзитом отсыпать все это дело, залить бетоном, заармировать и сделать стяжку. Но это такой геморрой. Мы, в общем, отказались от этого, поэтому мы просто положим линолеум хороший. Естественно, мы где-то, где нужно какую-то доску, мы заменим, где нужно какой-то арголит, мы поменяем. Но в целом сейчас покажу, что мы делаем. Мы просто сейчас порог зальем, чтобы у нас коробка следующей двери встала именно на плитку. В общем, вот такая красота. Пока я там выламывал, там получилось, что она заходила немножко под кладку. Я уж не знаю, зачем предыдущий строитель это так сделал. Короче, вот эта арматура, ну, это они ее просто положили, она валялась даже. Я вообще не знаю под доску, зачем он бросил арматуру, бетона здесь вообще не было. Здесь было очень большое количество мусора, мы его вычистили весь. Сейчас я нарежу арматуру, засверлюсь, брошу, наверное, ну не знаю, 2, наверное, прута, ну может 3, посмотрю еще вниз один. Вот с этой стороны, где, в общем-то, уходит в подпол, я вот так вот зашью, наверное, фанеру, как опалубку сделаю. Вот. Ну, а с той стороны там ничего нету, грубо говоря, не то, что ничего нет, там кирпич, в общем, никаких ниш и пустот нет, я уже посмотрел. И залью порог, на всякий случай, чуть повыше. Ну и тогда, наверное, мне придется чуть-чуть поднять проем дверной, чтобы дверь прошла. Ну, вот такие вот дела. То есть мы начинаем, точнее, мы уже продолжать. И я вам скажу, с каждым разом мы открываем для себя все больше и больше интересных фактов о строительстве домов в советское время. Все было хорошо в Советском Союзе, но вот эта вот тема, она, конечно, удручает. В общем, ребята, чтобы долго не мучить никого показыванием, в общем, я кинул сюда вот так вот арматуру, провязал такой каркасик. Вот здесь бросил гипсокартон, чтобы отсечь ту нишу под полом. Потом, ну или вытащу, подстынет немного. Если не получится вытащить, то просто рубанком сверху пройдусь по гипсокартону. Ну и будет своего рода такой демпфер относительно этого деревянного пола. Поэтому все мы заливаем. Я, кстати, думал, ну, то есть не думал, всячески пытался уходить от строек, от ремонтов. Вот как меня в 96-м году по случайному стечению обстоятельств затянуло строительное училище. Я приехал очень поздно
от бабушки, и больше никаких. Ну, короче, везде был перебор, а в строительном был недобор. Я попал в строительный. Пытался всячески уходить от этого мероприятия. Всю жизнь хожу и всю жизнь возвращаюсь. Вот так вот. Строителей, как и энергетиков, бывшими не бывает. Да. В общем, сделали мы пока вот так. Пускай застывает, слой там большой. А потом мы сделаем небольшой порожек. Потому что, судя по всему, вот эту вот плиточную стяжку, я так понимаю, это просто вот тупо на это, укладывая плитку на такой слой, мы, в общем-то, снимем. Окно будем закрывать, чтобы ученики в соседней школе не отвлекались во время занятий, не жаловались на головную боль. Потанцуем. Прости меня, бабуля. Я не хотел. Короче, ребята, эти подразделики мы сделали, штрубы мы сделали. Там потом сделаем еще одну розеточку для этого кондиционера. На всякий случай, не знаю, будет он на кухне или нет, но розетку мы сделаем, чтобы она, если что, за шторами пряталась. Когда начали штробить, поняли, что здесь штукатурка ни о чем, а стена хорошая. Поэтому она снимается прямо элементарно. Мы ее, короче, снимем. Потому что на краску все равно ничего, ни шпаклевка, ни клей, ничего не ляжет. Вот, мы ее снимем спокойненько. Она прямо кусками отваливается. Это просто здесь сейчас. Вот. Короче, мы ее снимем. И, грубо говоря, обработаем нужными составами. И будет все как в лучших домах Лондона и Парижа. Ребята, когда я говорил о проводке, я говорил вот о такой, смотрите. Вот тут она такая была проводочка. То есть она вся ломалась. Буквально на глазах. Вот она трескается. Так что у нас все хорошо. Замажем и поедем. Потому что нас ждут дети. Знаете, такие маленькие. И орут постоянно. Хотим жрать. Хотим жрать. Так. Короче, здесь подсыхает. Нормально все. Гипсокартон мы ликвидируем. Здесь мы проштробили под подсветочку. И вот они, в общем-то, эти штробы пошли на самый верх. Ну, вот это вот мы не успели по времени. Поэтому мы уже сваливаем. Все здорово. Все просто супер. Ребятки, на улице опять прекрасная погода. Мы только что загрузили мусором наш грузовик. Повезем мусор на мусорку, соответственно. Что-то душно. Может, дождь пойдет. Ребята, мы сгоняли в телецентр.
оплатили наш интернет. Ну, то есть не только оплатили, но и договор подписали. То есть вчера его смонтировали, весь подключили, а в течение 3 дней мы должны были оформить документальную часть. Вот мы все оформили. Теперь у нас официальный интернет. О, капуста. Все цветет. Лизавета Владимировна уже сказала, что нужно у нас на участке посадить такую капусту. Мы, короче, хотели сначала поехать домой, а потом я предложил Елизавете Владимировне попить кофейку в кафешке с прекрасным названием Emily Family. Может быть, с пирожными. Мы зашли попить кофейку. А где кофе? Делает. Варит. Ну, не стали мы вам показывать, как мы пили кофеек. Ой, напились в хлам. Кофейку. Ладно, мы теперь точно в сторону дома чешем. Ну вот, ребята, мы приехали до дому. Завтра мы еще поработаем на квартире. А вот в пятницу мы поедем искать этого самого лучшего парикмахера Темрюкского и Анапского района. Понадобился Елизавете Владимировне перед Новым годом. Посмотрим, как быстро мы его найдем. Сегодня вот такой был день, что-то мы подустали. Ну что, до завтра. До завтра, всем пока. Всем хорошего дня. Скоро уже конец недели. Скоро наша любимая пятница. Всем до завтра. Всем пока. Пока.